Сергей, а что у тебя шайтан машина еще не у нас? Ты понимал? Я сюда полгода не ходил, я забыл даже, что она вот тут стоит. Что ж, так она уже будет працювать, когда еще Тут? Да. Да, да когда? Тоже, Мы же заказчикам обещаем, что с дня на день. Неделя на неделю выйдет. Не единственная у нас. А вот когда-то А когда? Что ж, а когда? Уже записываем в график, а Сергей все обещает. Ну, настроения пока нет. когда а компрессор для нее уже готов? У нас их много. Много? Один вон стоит. Так он работает и просто стоит, как, этот, как на морозе. что, тебе экскурсию провести? Нет, так просто, понимаешь, всегда рассказываем, что мы на днях едем, а никак не выедем. Где наши буровые на гусенице? Малогабаритные. Бачите, какая малогабаритка. Поржавела уже. Поржавела. А что поржавела, Сергей? Потому что бабки не вопросы, ты бабки не считаешь, правильно? Ну, в зоне Потому комфорта, что да. миллионы зарабатываешь. Миллиарды. Миллиарды. Руслана загнал он туда, кудись там и ходит. Чуешь, а что там? Так вот а то компрессор, а то сколько?